Друзья, рекомендую периодически проверять вот в эти вот в двух коробочках, так называемых. Они здесь установлены не просто так. В этих двух коробочках находится предохранитель. Я рекомендую вам периодически их проверять, потому что горят они на этих тракторах очень часто. Заводится этот мини-трактор с ключа, глушится вот с удобной кнопочки. Установили сигнал, причем такой неплохой, я вам хочу сказать. Поворотнички, ближний свет, дальний свет. Можно работать спокойно в темное время суток. Причем здесь установлена галогеновая оптика.